с 5 утра вчера наши коллеги, адвокаты, которые входят в тревожные группы в ради адвокатов Киевской области, работали на высках по адресам адвокатов. Один из них, Виталий сейчас здесь в зале и может в красках рассказать, как это все происходило. Я вам скажу свои ощущения после вчерашнего дня. Наблюдать за изнасилованием Конституции – это не очень Именно вчера это сделала НАГУ, возглавляемая бывшим адвокатом Сытником. Я надеюсь, что он в нашу корпорацию больше не вернулся никогда. Почему? Мы обеспечиваем не просто права на защиту, мы обеспечиваем институциональную функцию оказания правовой помощи. Это записано, подчеркнуть, в Конституции. Для тех, кто не знает, а это, судя по всему, детективы на их руководителей, это основной закон. Это закон прямого действия. Есть второй закон, о котором, наверное, они тоже забыли, и Ситинг, наверное, тоже забыл, возвратившись своим назначением. Это закон о адвокатуре и адвокатской деятельности, который дает определенные права и гарантии адвокатской деятельности. Ну и напомню о уголовно-процессуальном кодексе, в котором четко совершенно написано, что не может быть осмотрено досье адвоката черным по белому, доступно и доходчиво. Вчера мы наблюдали, как коллектив Нагу роется в адвокатском досье. Зрелище малоприятно. Мы наблюдаем в последнее время, что правоохранительные органы делают для себя удобных судей, которые выносят любые хвалы, те, которые им, э, которые им По делу Корбана это славно известный судья Чаус, который рассматривал все вопросы, связанные с этим делом. В газовом деле Онищенко это судья Бобровик. What did you